такой красноносый. Тоже сюда. Да, малыши. А про них сказали, что их отравили. А одного, по крайней мере, не вижу. Наиболее шустрая была девчонка. Вороны поют. Игры, нужно быть на страже, мало ли где все разыгрались. Решил скалолазанием позаниматься. Большие наводили. Вывозить это не будет. Будет таять. Вот люди уже готовятся к весне. Много разных скворечников. Вот такие интересные скворечники есть. И неизвестно, вот этот оригинальный или вот этот. Вот снежок съезжает потихоньку, образует такую вот структуру. То есть скоро подогреет и все дело посыпется. Всем занимается скалолазанием. Альпинист в душе.
Чего не сложнее. Идем, идем. Вот, давай, давай, молодец, умница. Полегоньку. Весна, минус 3 на улице, теплынь, охлаждаются малыши. Давай на зубах. Кто быстрее успеет подставить зубы. Рык слиняет красной шерсть, интересно. Там такой синий-черный. Оленька у него красная. Это Найден голос с подвыванием. Найден, что там? Решила проявить активность. Ласка, если Найда рядом лежит, не шевелится. Та ее бьет периодически, это нифиг делать. Агенты лето, все наглее. Им нужно море, море, море свежих новостей из Ленинграда. Из Ленинграда. Один ответ на это есть. Когда-то, может, будет здесь Олимпиада. Да, да, да. Кто отделит землю и солнце в небе, как на флаге японцев желтые лучи дымом от печи. Солнце дышит, падая с крыши, вот скрипят за городом лыжи, ближе у реки быстрые коньки. Но кто оденет зимнее солнце? В трамвае зябнет пассажир, уже не тает сливочный пломбир. В руках у Кати, в руках у Кати. Темно на верхних этажах, велосипеды дремлют в гаражах, на них печати. Да-да-да. Кто оденет землю и солнце в небе, как на флаге японцев желтые лучи дымом от печи. Солнце дышит, падая с крыши, вот скрипят за городом лыжи ближе у реки быстрые коньки. Но кто оденет зимнее солнце? Сок из винограда, так тебе и надо. Ты стал вином, плитки шоколада, белые ограды.
все подо льдом. Но одели зимнее солнце, время, как на флаге японцев, желтые лучи дымом от печи. Солнце дышит, падая с крыши, вот скрипят за городом ближе, ближе у реки быстрые коньки. Оденет зимнее солнце. Агенты лета, все наглее, им нужно море, море, море свежих новостей из Ленинграда.